Двигаемся на рыбалочку, ребята. Сегодня второй раз за эту зиму едем на рыбалку. Вот такая вот зима у нас. Ладно, в общем, что, мы направляемся. Как приедем, разложимся, просверлим лунки, поставим палаточку. Сегодня не на ночь, сегодня так, на часика 4. Посмотрим, как будет все. В общем, смотрим. Так, ну что, вот мы и прибыли. Прибыли мы на озеро, никого на нем. Ветрище обалдеть просто. Не знаю, как мы сегодня будем ставить палатку. Идем вот туда. Наверное, будет нормально. Посмотрим, просверлим. Не знаю, правда, слышно меня, не слышно. Потому что ветрище задувает. Обалдеть. Ладно, сейчас разложимся, посмотрим, что тут и как. Смотрим. Так, вроде все взяли. Значит, что у нас? Палатка, прикормка, баллон, печка инфракрасная. Так, удочки там. Все, ладно. Сейчас. В принципе, нормально. Так, вот тут, конечно, такое себе. Оба. Есть. Такие вот пироги здесь. Так. В общем, берем. О, вроде нормально все. Так. Надеюсь, меня будет слышно. Я не знаю. Так, сейчас я. Ну вот. Все. Так. Все, штопаем. Сюда. Так. Что у нас со льдом? Лед хрустит. Нормально. Ладно, нам вот туда вот идти. Ветрище, ребята, обалденное. Не знаю, как, что тут. Дойдем. В общем, слышно меня, не слышно, я не знаю. В общем, включимся уже на месте. Толщина льда, кстати, уже более-менее нормально. Ветрище немає. Вообще жесть, ребята. Ветер, обалдеть. У меня, знаете, что? Что-то с эхолотом. Непонятное. В общем, что-то он не кажет. Да, блин, сдувает все. Абсолютно. Так вот надо посмотреть, что у нас тут.
провод не кажет. Поменял только что батарейку. Вот. И он все равно не кажет. Сейчас посмотрим, что у нас он тут. Ну, что-то 0 с чем-то показывает и все. Вот, 0, 0,9, 0,5, 0,5, 0,9, в общем. Что такое, непонятно. Но тут не 0,5. Вот, примерно вот. Около 6 должно быть. Может, где провод перегнулся, конечно. Не знаю. Вроде нормально все было. Вот, сейчас вот показывало 5,47. Это реальная глубина. Это походу в проводе что-то. Вот зараза, а. Так. Палаточка моя старая. Печечка. Инфракрасная. Ладно, в общем, ребята, сейчас как поставлю, включимся, потому что на таком ветру нереально снимать. Вообще жесть. Просто сдувает все. Вот по голому льду, если идти, вообще сдувает просто. Так что, ладно, смотрим далее. Докладываю, палатку я собрал. Так вот, ветрища нереальный просто. Все, мы внутри. Ой, у меня все провода замерзли. Камера вся села. Нам сейчас подсоединять будет. Сейчас тут просверлим еще одну лунку и будем рыбачить. Печку поставим. О, надо бы чуть-чуть. Чуточку надо. Хоть чайку бахнуть. Погода нереальная, конечно. Я не думал, что настолько все будет. Ну ладно. Раз уж пришли, не уходить ли? Не уходить же. Чаек с лимончиком. Красота. Давайте, ребята, за то, чтобы я рыбки поймал. Хотя я не уверен в сегодняшнем нашем улове. Погода ужасная. Минус ветрища. Я не знаю, как я это буду все собирать. Да. Ну и влипли мы с вами. Ну и влипли. Так, туда. Так. Опа. Все тип-топ. Все тип-топ. Так вот. Так вот и поставим его. Пусть стоит. Вот так вот. Печка вот. Вот так вот будет. Ну, пока не холодно. Пока нормалек. Ладно. Небольшой порции. Все тип-топ. Так вот. Пам-пам-пам.
Все, дно. Текс. Маленько подождем. Ну и все. Можно вытаскивать. Ушел баркас. Так. Бахнем еще маленько. В принципе, тут можно было бы и без кормушки. Здесь течения у нас нету. Так что можно было бы и без нее обойтись. Ну, пускай будет. Сегодня такая у нас лайтовенькая рыбалочка. Чисто. Так, от нечего делать. Завтра на работу. А сегодня мы маленечко порыбачим пару часиков. Потому что дома делать нечего. Оп-оп-оп. Все. Оп. От дна чуть-чуть подымем и побахнем. Ну все. Так, мотылек нормальный. Ну все, ребята, смотрим рыбалку, в общем, теперь. Так, ребята, в общем, что, поставил я все удочки. Вот. Одна на поплавок у меня, вот эта вот, другая. Ну, поплавок, там крючок, в общем. Обычный крючок с грузилом. И на обычную. Ну, уже, смотрите, эти лунки замерзают. Сразу же налет образовывается. Корка ледяная. А здесь, в общем, на обычную мормышечку. Вот. В общем, пока рыбы нету. Пьем горячий чай с лимончиком. И ждем рыбу. Не знаю, будет, не будет. По эхолоту ничего не кажет он там, если посмотреть. В общем, по эхолоту пока что 0. Ну, такое ощущение, что вот на самом низу что-то там есть такое какое-то колыхание. Но я так думаю, что это от прикормки. Может быть, еще не вся села. А может, что еще. Не знаю, в общем. В общем, посмотрим. Пару рыбин проплывало внизу. Пиликало уже. Но не знаю, что там будет. Все, в общем, будет видно. Так. Вот такие вот у нас тут пироги. Поплавок там не виден практически. Сейчас выйдем на улицу. Посмотрим, что там. Темно, конечно. Не знаю, ничего, наверное, будет не видно. Но так хотя бы немножко. О! Итрища. Луна светит нам. Вот такие вот пироги. Вот так вот мы тут одни находимся. Берег недалеко, вот он виден. Свистит даже. Вот у нас Сириус
светит. А вон у нас... Нет, тут не видать созвездия Ориона. В общем, нет никого в округе. Абсолютно. Сейчас 8 часов вечера. Вот так вот мы тут расположились. Задувает капец. Вообще капец. Ладно, не будем ничего себе морозить. Давайте войдем в наш дом и будем ловить, сидеть спокойненько. А то вдруг пропустим что. Та-ра-та-та-та. Так. Ребята, в общем, пока что не клюет ничего. Решил я... Ой-ой-ой. Решил немного перекусить, в общем. Маленько с вами перекусим. Хлебушка. Хлебушка. Кусочек сальца. Сальца. Сало — это хорошо. Так. Сальца — это хорошо. Вообще не клюет. Совершенно. На холоте признаков жизни вообще нету. Ноль. Мы с вами перекусим маленько. Так, ребята. В общем, что? Сейчас уже 9:30. Будем, наверное, собираться. Ветер еще усилился больше. Я не знаю вообще сейчас, как все будем собирать. В общем, вы это сейчас все увидите, я не знаю. Сейчас я все приберу, в общем, соберу в одну кучку, а потом буду выносить, собирать. Там все закреплю в санях и уже буду потом саму палатку собирать. Рыбы так и нету, на холоте вообще ноль. Сейчас покажу. Вообще ноль. Еще не сфокусирует. Так, в общем. Не финты. Смотрите, кстати, эхолот. Так, сейчас 5 секунд. Эхолот, кстати, какая-то фигня с ним. Не знаю, что-то внутри, такое ощущение, что что-то там какой-то песок. Вот я не знаю, микрофон будет слышно. Видите, я переворачиваю. Как будто там что-то, песок какой-то. О. Короче, не знаю, что это такое. Непонятно, в общем. Ладно, в общем, сейчас я буду собираться. Ну, а потом поставлю туда камеру, и вы увидите, как я буду в этот ветрищу, короче, собирать эту палатку. Надеюсь, я с ней не улечу. В общем, поехали.
Так что нормально. Прорвались. Ну что, сейчас все сложу. Все сложу. И все. Отлично. Лед, кстати, вот. Сейчас покажу какой. Так. Сейчас я перчатку сниму. Вот такой вот. Ну, 20 сантиметров практически. Ладно. Будем собираться. Ветер опять попер. Готово. Фу. Есть. Все сложил. Вот мое место. Теперь нам вот туда дорога будет. До берега недалеко, в принципе, метров 200. Так. Все, луна уже заходит за облака. Вот такое вот тут место. Вроде ничего не забыли. Ладно, поехали потихонечку. Добрался до машины. Сейчас буду заводить и сваливать отсюда. Вот такие, в общем, пироги. Вот такая вот у нас вышла рыбалка. Ничего не поймали, но отлично отдохнули. В общем, в следующий раз, надеюсь, будет поинтереснее в плане рыбы, в плане погоды. Ну, а мы за всем откланиваемся. Не забываем жмякать палец вверх, если понравилось. А мы поехали.